Девочки и мальчики, всем привет, с вами Логан Микс, это Сталкер Онлайн сервер КБ. Сегодня немножко побегаю на полигоне, а потом... Пооткрываю ящики, точнее чехолы, ЮСАС и немножко бинеля. Там где-то около 30 чехлов будет. Ну и посмотрим, как у меня в этот раз просрется моя баблишка. Ой, все. Со мной свинцовый ветер бежит. Ну, сейчас головорез побелеет и сольет меня. Такие это они все хитрожопые. Еще этого сольет. Ну, уже слил. А чувак бежал, даже не видев, что происходит. Его тупо просто свои сыски Саня соли. А нет, это свинцовый ветер снес. Это красавчик Жерех. 5 баллов. Отправил головореза. Одним нужен вождь, другим нужен кумир, третьим нужен герой, чтобы вел за собой и спасал весь мир. Потоки лживых идей захватили умы, короны бывших царей в руках у их палачей по решению толпы. Вдыхая дым, мы делаем историю. Сегодня баррикады, завтра крематории. Мы строим новый мир и отрицаем прошлое. Возврат на трон нелепое и пошлое. Встать, лечь, встать. Пора по несогласным начинать стрелять. Око за око, кровь за кровь. И все по кругу вновь и вновь. Когда рядом с тобой революция и марш. Выбор будет простой или перестой, выполняя приказ. Никто не спросит тогда, чего хотел лично ты. Поток подходит шумя, и вот минутой спустя ты один из толпы. Вдыхая дым, мы делаем историю. Сегодня баррикады, завтра крематории. Мы строим новый мир и отрицаем прошлое. Возврата на трон нелепое и пошлое. Встать, лечь, встать. Пора по несогласным начинать стрелять. Око за око, кровь за кровь. И все по кругу вновь и вновь. Одним нужен вождь, другим нужен кумир, третьим нужен герой, чтобы вел за собой и спасал весь мир. Вдыхая дым, мы делаем историю. Сегодня баррикады, завтра крематории. Мы строим новый мир и отрицаем прошлое. Возврата на трон нелепое и пошлое. Встать, лечь, встать. Ну что, продолжу видео очередным сливом, или, как я его называю, просиранием бабла, которое я... Ну, наверное, накопал, наторговал, набарыжил, заработал, нафармил, ну там, не знаю, нанюхал, нализал, ну, это же, конечно, блядь, настрелял, ну, не знаю, набомбил, наперепродавал. В общем, как только я это бабло не зарабатывал, это уже, в принципе, не должно никого... Нет. И поэтому мы продолжим сейчас открывать чехлы ЮСАС, которые мне больше всего понравились, ну и несколько чехлов будет бинеля. То есть около 30 чехлов всего этого говна у меня сейчас тут собралось. Сейчас посмотрим, насколько в этот раз я просрусь. Предыдущий раз я просрал, ну как не просрал, ну то есть, грубо говоря, я вышел в ноль. Сейчас посмотрим, после, тем более, сегодняшнего обновления 19 марта, что из этого получится. Все, поехали, сейчас разгружусь и начнем. Ну что, разделся я полностью догола. Все, выбросил, оставил только рюкзак, чтобы было больше ячеек. И, соответственно, у меня сейчас в рюкзаке получится 33 чехла ЮСАС и 3 чехла бинеля. Давайте посмотрим. Так. Ну, в принципе, кому интересно, можете считать. Я думаю, тут долго полигонить не буду, долго рассорить не собираюсь. Мы будем, в принципе, начинать... Ну, не знаю, мне кажется, надо начинать с тех, которых меньше всего. Поэтому поехали с чехлов бинеля. Ничего. Опять ничего. Ну и сейчас здесь тоже будет ничего. Да, куча всякого дерьма, которое сейчас я солю быстренько себе на кладовщика. Так, ну что, продолжаем с чехлов бинеля. Ну и думаю, тут, в принципе, открывать надо с последних. Прям сделаю вот так. Может, так виднее будет. Использовать. Ничего. Будем рандомно нажимать, пофигу. 2 магазина на УСАС на 10 патронов. Использовать. Ничего. Использовать. Ничего. Использовать. Ну, тут сейчас, короче, будет всякая фигня. Чем буду просто тыкать вот так вот, как попало. Что нифига все равно не будет. Я даже заморачиваться не буду. Как только дойдет. Вот. О, прицел окок. Один выпал.
Так, давайте разгрузим всю эту фигню. Итого я, получается, уже открыл 3 чехла Бинелли, в которых нифига не было. И получается, так, 4, 6, 8, 4, 8, 12, 16, 20, 21 чехол ЮСАС остался. Было 33, 12, получается, чехлов ЮСАС я открыл. Выпало только 2 магазина, которые, в принципе, сейчас нифига, мне кажется, не стоят. И 1 прицел окоп. Ну, поехали дальше. Опять ничего. Снова ничего. Опять ничего. О, 3 магазина на ЮСАС. Ну, это, конечно, жесть. Что с ними делать? Короче, открываю уже, пока ничего не будет. Что-то сегодня уже точно ничего не оправдается. Так себе, фигня еще та. Тем более после обновления. Чтоб что-то должно повести прям крутого, ну, не знаю, вряд ли что-то выпадет. Я сейчас все открою, уже пофигу. Уже так, набыренько, потому что, ну, ничего не будет интересного. Еще 2 магазина, 1 магазин и 1 окок. Ну, вот. Ну что, давайте посмотрим, сколько я в итоге, в принципе, отыграл своих денег. И точнее, сколько я их в большей степени просрал. В итоге что я получил, открыв 31 ящик, 31 чехол с ЮСАСом и 3 чехла с Бинелькой. Я получил 8 магазинов УСАС на 10 патронов и 2 окока. Пойдемте посмотрим на доске, что это стоит вообще. Значит, магазины УСАС стоят вот на доске самый дорогой, 70, самый дешевый 79 тысяч. То есть, грубо говоря, это по 70, ну, по 60 их в лучшем случае я продам, по 60. Соответственно, у меня их 8, это, ну, около 500 тысяч. Вообще ни о чем. Смотрим, сколько стоит окок. Окок. Окок стоит 3 850, 4 400, 4 400, это в зависимости от кладовщика, потому что эти прицелы принимает Митька на радиусе локация Тунгушка, он принимает их, по-моему, по 3 820, если не порезали никакой там, ну, опять, с новым нулем ничего не порезали. То есть, получается, даже по 3 820 XDAM это 6-7, короче, грубо говоря, я получил 8 миллионов. Потратив на это по 500 тысяч, я покупал каждый ящик, у меня их было 34, 15, 17 миллионов. То есть, я получил только половину. Патроны я не считаю, потому что такая себе фигня. Ну, в общем, в этот раз, как говорится, мне не фартануло. Так что 50-50 пока что. Будем, как говорится, копать, барыжи, торговать, чтобы сделать реванш и посмотреть 3-й раз, как это будет либо в плюс, либо в минус. Короче, всем, кому понравилось, смотрите дальше все, что я показываю.